ссылку в юге заметают, а обиды годы порошок сотрут. Городок таежный, где-то на Алтае люди, как и прежде, риддером зовут. Горь острожная, перекатная, боль таежная, благодатная. В рудниках дрожит, камень сколотый, на белках лежит, снег не тронутый. В рудниках дрожит, камень сколотый, на белках лежит, снег не тронутый. Люди там как кедры, сильные, прямые, и в беде не бросят, и не продадут. Даже если, скажем, хату вам помыли, кое-что оставят, все не заберут. Городок таежный, где-то на Алтае, речка Громотуха, рядом зимовье. Кореша подружки, жила золотая, там навеки сердце вольное мое. Горе строжная, перекатная, боль таежная, благодатная. Как золото. Бля, хуй знает, глушить или не глушить, а? Сердец, не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Давно сказал какой-то мудрец. Подковой удачи ударила жизнь, фарватером полный вперед. За штурвал
своей жизни крепко держись, никогда не включай задний ход. Все беды сгорели осенним костром, ветер унес белый дым, набитые карманы у вас серебром, пришиты к душам пустым. Вы серыми стали, как старый асфальт, затертый до трещины дыр. Бросив, как крысы, меня и фрегат, мышеловку попали на сыр. Для вас в моем сердце нет капельки зла, ошибался я в жизни не раз. Все мосты сожжены между нами дотла, подальше мне быть бы от вас. Лживых улыбок и только в глаза корыстных друзей и подруг, в спину подлых гримас и острых ножей лицедеев, снующих вокруг. Короче, выбросило и заебись.